Բարոյս սարգելի արնակիցներ, ես Մարաթակ Հակոբյանն եմ Կիևից։ Այսօր մեր ուղիղ եթերից հետո ձեզ կներկայացնենք շատ ակտուալ հարցազրույց ուկրաինացի փորձագետ Վլադիմիր Ֆեսենկոյի հետ։ Թեմաները շատ կարևոր են։ Ուկրաինայի եւ Հայաստանի մասին է խոս գնալու, բավականին լուրջ վերլուծություն է կատարվել։ Մինչ եթերին անցնելը խնդրում եմ լայքել, տարածել մեր եթերները։ Համարվա սեզոնին սովորաբար մարդիկ ակտիվ չեն լրատվական դաշտում, բայց տեղեկատվությունը կարևոր է, փորձանք ինչքան հնարավոր է շատ մարդկանց տեղեկ պահել, խնդրում ենք կիսվել բոլոր հնարավոր սոցցանցերով և բաժանորդագրվեք մեր YouTube-յան ալիքին, ովքեր դեռ բաժանորդագրված չեն, և խնդրում ենք նաև բաժանորդագրվել մեր Telegram-յան ալիքին, գիտեք, որ այնտեղ թողարկում ենք բոլոր այն տեսանյութերը, որը հնարավոր չէ հրապարակել YouTube-ի հարթակում։ Ռազմաճակատում գրեթե Երևանից բան չի փոխվել, Օլչանսկում ռուսներին չի հաջողվել դուրս գալ շրջապատումից, չնայած ակտիվ փորձերին, լրատվականների տեղեկատվությամբ մոտ 400 ռուս օկուպանտ է շրջապատման մեջ, նրանց փորձում են ազատ արձակել, բայց չի ստացվում, ուկրաինական կողմը ամուր պահում է դիրքերը։ Կան որոշ ուղղություններ, որտեղ թշնամին ակտիվություն է ցուցաբերում, լավ իմանալով, որ Ուկրաինային տրամադրված զենքը աստիճանաբար տեղ է հասնում և սա ռուսների վերջին հնարավորությունն է փորձել մեզ մաքսիմալ վնասել, բայց իրավիճակը ըստ ուկրաինական հրամանատարության մեր վերահսկողության տակ է։ Անցնենք քաղաքական լուրերին։ Երեկվա մեր խոստումնալից լուրերի ֆոնին բորբոքվել է Ադրբեջանը, նրանք շատ ծանր են տանում Սեզարների համար կնքված պայմանագիրը Ֆրանսիայի հետ։ Բաքուն հայտարարում է, որ հարավային Կովկասում իրավիճակի սրման պատասխանատուն Հայաստանն ու Մակրոնն են, այս մասին Ադրբեջանի պաշտպանության նախարարությունն է ասել, եւ այնքան են բորբոքվել, որ Մակրոնին բռնապետ են անվանել։ Ադրբեջանի արտգործնախարարության տեքստը շատ բորբոքված բնույթ ունի, ինչը ի ցույց է դնում Ադրբեջանի անհանգստությունը։ Դեռ պարզ չէ ֆրանսիական սեզարները երբ կլինեն Հայաստանում, բայց Բաքվի վախը չափազանց մեծ է, և Ադրբեջանը իրականացնում է արդեն նախկին փորձված տարբերակը, սկսում է սպառնալ։ Հիմա շատ կարևոր է Հայաստանի ղեկավարության համար ավելի խորացնել Ֆրանսիայի հետ համագործակցությունը, ինչև անգամ ռազմական ներկայության համար դիմել Փարիզին։ Ակնհայտ է, որ ֆորմալ հապկում մնալը մեր հայրենիքին անվտանգ չի դարձնում, ավելին Ադրբեջանը համոզված է, որ հապկը մեզ չի օգնի և կարող են նոր սահմանափակ ռազմական ավանտյուրայի գնալ։ Ինչու սահմանափակ, որովհետև լայնածավալի հնարավորություններ Ադրբեջանը չունի, բայց մենք պետք է ամեն ինչ անենք, որ կանխենք նաև սահմանափակ ագրեսիան։ Սա կանխելու համար Երևանը պետք է լուրջ քաղաքական քայլեր անի Ֆրանսիայի և այլ մեր բնական դաշնակիցների հետ ռազմական համագործակցությունը ամրապնդելու համար։ Երեկ մեզ հետ հարցազրույցում այդ մասին ևս մեկ անգամ ասաց ռազմական փորձագետ Իվան Ստուպակը, ովքեր չեն դիտել, խնդրում ենք անպայման դիտել, բավական հետարքիր հարցազրույց էր։ Մաքսիմալ խորացնելով ռազմական համագործակցությունը, Հայաստանը պետք է լուծի արևմտյան երկրներից մեկի ռազմական ներկայության հարցը։ Երեկ ես իմ եթերի ժամանակ ասացի, որ առնվազն հոբ պաշտպանություն կարելի է Ֆրանսիայի հետ կազմակերպել, տեղակայելով Ֆրանսիայի հոբ միջոցները։ Իմ ջելոս դրա համար համապատասխան ֆոն է կարծես ստեղծվում։ Լեպոյնտը հրապարակել է ֆրանսիացի ավելի քան 120 հայտնի քաղաքական գործիչների, պաշտոնյաների, գիտնականների, մշակութային և հասարակական գործիչների բաց նամակը նախագահ Էմանուել Մակրոնին, որտեղ կոչ են անում զորքեր ուղարկել բարեկամ Հայաստան։ Նամակում ասված է, առանձնապես շնորհակալություն ենք հայտնում Հայաստանին պաշտպանական ռազմական օգնություն ցուցաբերելու նախաձեռնության համար, որոշակի զինատեսակներ մատակարարելու, ինչպես նաև մեր լավագույն ուսումնական հաստատություններում հայ զինվորներին վերապատրաստում ստանալու հնարավորություն ընձեռնելու։ Բայց ցավոք վախենանք, որ ջանքերը բավարար չեն լինի Ալիևի ռեժիմի ստիպելու հրաժարվելու իր զավթողական և անցավոր նախագծից, ունենալով իրական ռազմական գերազանցություն, որը ձեռք է բերվել հատկապես գազի և նավթի եկամուտների և թուրքական պետության աջակցության շնորհիվ, Ադրբեջանն ավելի քան երբևէ գայթակղված է ռազմական լարվածության հնարավորությամբ, ասված է Մակրոնին ուղղված գործիչների նամակում։ Նամակի հեղինակները ընդգծել են, որ լիակատար ոչնչացման վտանգի սահմանակցող 1915 թվականի ցեղասպանությունից 100 տարի անց Հայաստանի համար վտանգավոր վիճակ է ստեղծվում։
մեջբերեմ այս մեծ հավանականությունը, եթե իրականանա, ոչ միայն բացարձակ աղետ կլինի Հայաստանի մեր եղբայրների իր պատմությամբ եւ իր արժեքներով մեզ այդքան մոտ երկրի համար, այլև սարսափելի ձախողում կլինի մարդկության եւ հետեւաբար Ֆրանսիայի, Եվրոպայի եւ բոլոր տերությունների համար, որոնք ձգտում են հարգել միջազգային իրավունքը եւ արդարությամբ հաղթել ուժին, շեշտել են նամակի հեղինակները։ Մեջբերեմ հեղինակների խոսքը, պարոն Հանրապետության նախագահ, իրավիճակը բավական լուրջ է թվում ձեր ուշադրությունը լարելու համար, միշտ հույս կա, քանի դեռ վատարագույնը չի կատարվել, ուստի մենք կարծում ենք, որ դեռ ժամանակ կա կանխելու վտանգը այս ճակատում, Հայաստանի հետ միասին էլ ավելի ուժեղ մոբիլիզացիայի օրինակ ծառայելով։ Ահա թե ինչու այս տողերով կոչ ենք անում ֆրանսիական զինված ուժերը տեղակայելու եղբայրական Հայաստանում։ Խաղաղ զորախումբ, որի արդյունավետ ներկայացումը նպատակահաղված կլինի զսպելու նրանց, ովքեր մտածում են Հայաստանի վրա հարձակվելու մասին, Մակրոնին գրել են ֆրանսիացի գործիչները։ Նամակը ստորագրել են տարբեր ոլորտների 120-ից ավել գործիչներ, մասնավորապես ուղերձը ստորագրել են Փարիզի քաղաքապետ Ան Իդալգոն, փիլիսոփա Էլիզաբետ Բադինտերը, Եվրոպայի և արտաքին գործերի նախկին նախարար Բերնար Կուշները, Իլ-դե-Ֆրանս շրջանի նախագահ Վալերի Պեկրեսը, Եվրոխորհրդարանի մի շարք պատգամավորներ և ֆրանսիացի այլ հայտնի գործիչներ։ Ինչպես տեսնում եք, մեր մտահոգությունները կիսում են մեր ֆրանսիացի բարեկամները և պարարտ հող կա խորացնել Հայաստանի համագործակցությունը Ֆրանսիայի հետ։ Ինչով է այս թեմաներին դեռ կանդրադառնանք մեր հարցազրույցներում, իսկ այսօր ձեզ, ինչպես ասացի, կներկայացնեմ մեր լավ բարեկամ Վլադիմիր Ֆեսենկոյի հետ հարցազրույցը, հուսով եմ ձեզ դուր կգա։ Я приветствую нашу аудиторию. Сегодня мы встретились с известным украинским экспертом Владимиром Фесенко. Здравствуйте. Добрый вечер. У всех на устах, как говорится, итоги саммита в Швейцарии. Давайте попробуем оценить. На мой взгляд, произошло грандиозное мероприятие, но не все, скажем так, со мной согласны. Какая ваша оценка? Я думаю, что оценивать это мероприятие надо с точки зрения целей. Потому что вот те, кто ставил какие-то заоблачные цели, что этот саммит принесет немедленный мир, Россия капитулирует, ну, будем откровенно говорить, это была утопия. И серьезные эксперты понимали, что это вряд ли возможно. Но кто-то вот считал, что вот должно быть именно так. Вот я читал некоторые статьи, например, в швейцарской прессе о том, что, ну вот, мол, саммит мира – такая заявка на солидарность с Украиной, на поддержку Украины. Вот, и они оценивают так сугубо количественно, вот, мол, сколько проголосовало за резолюцию Генассамблеи ООН в 22-м году, а тут надо делать поправку, это начало российской агрессии, тогда была немножко другая ситуация, и вот сколько сейчас приехало, сколько поддержало итоговый документ. Это не делается, скажем, поправка на противодействия со стороны России, Китая, что происходило даже после завершения саммита. Поэтому я думаю, что это не совсем корректные критерии. Вот для меня самое главное, в чем смысл этого саммита? В том, что Украина заявила вместе со своими партнерами при поддержке Швейцарии, заявила свой формат будущего мирного процесса. Тот формат мирного процесса, который отвечает нашим интересам, нашим позициям, который хотя бы частично, но принимает во внимание ключевые моменты формулы мира президента Зеленского. При этом Украина не отказывается от всех пунктов формулы мира президента Зеленского. Наоборот, мы их будем продвигать, мы за них будем бороться просто на разных площадках. Как бы дальше ни развивался мирный переговорный процесс, мы будем за это бороться. Вот конкретные примеры. Вопрос о наказание военных преступников. Мы за это боремся. Не в Швейцарии, не в рамках какого-то вот этого мирного переговорного процесса. Мы за это боремся на площадке криминального международного суда. Мы за это боремся через создание специального международного трибунала. Работа идет. Ордер международного криминального суда по Путину. Вот вам конкретное свидетельство такой работы. Другой пример. Один из пунктов формулы мира президента Зеленского – это
борьба за компенсацию ущерба, который российская агрессия причинила Украине. Вряд ли Россия согласится на то, чтобы выплатить репарации. Этот вариант только если Россия получит полное поражение. Пока это вариант такой несколько в будущем, и не будем сейчас его конкретно оценивать, за это еще надо побороться. Но работа над тем, чтобы Россия компенсировала этот ущерб, она идет. Идет на саммите Большой Семерки. И Большая Семерка вот накануне саммита мира в Швейцарии приняла решение о том, что Украина получит помощь $50 миллиардов. Залогом для этой помощи, потому что это идет речь о кредите, кредит не для нас, мы получим безвозмездно, кредит для западных стран, это такая вот схема, такая модель, но залогом для этого кредита будут деньги замороженных российских активов. Это вот как пример того, что мы не отказываемся от формулы мира в полном объеме, мы за нее будем бороться на разных площадках, в разной форме, в разный способ, а сейчас речь идет о том, чтобы закрепить, инициировать и закрепить тот формат мирного процесса, который принимает во внимание наши интересы. Вот это самое главное. Потому что если бы не было этого глобального саммита мира, то тогда в рамках будущего мирного процесса доминировали бы позиция России, которая принуждает нас фактически к капитуляции. Они, и об этом заявил Путин накануне саммита мира в Швейцарии, они выставляют требования, ультиматумы, об односторонних уступках Украины, что для нас, конечно, неприемлемо. Но Россия это заявляет. С другой стороны, Китай, Бразилия инициируют некую тоже формально нейтральную мирную конференцию, где должны быть и Украина, и Россия. Но и Украина, и Россия ставятся как бы в равные условия. Не принимается во внимание, что есть страна-агрессор, а есть страна, которая стала объектом нападения. Вот в саммите мира Швейцарии четко заявлено в итоговом документе, кто страна напавшая, кто страна, которая обороняется, кто пострадала от агрессии России. А у Китая и Бразилии этого нет. Потом Китай и Бразилия заявляют о том, что Запад должен прекратить поддержку Украине. Это как предварительное условие для начала мирных переговоров. Слушайте, но это как-то несправедливо. Потому что война идет на нашей территории, у России огромные преимущества в ресурсах, потом Россия получает артиллерийские снаряды и ракеты от Северной Кореи, шахеды от Ирана, где заявление в адрес Северной Кореи и Ирана, что они должны прекратить поддержку России. Чипы поэтому, от Китая. Да, ну Китай не прямо, но тоже поддерживает через товары двойного назначения, через сотрудничество с военной промышленностью России. Поэтому для нас очень важно было заявить и закрепить тот формат мирного процесса, который основан на уставе ООН и который отвечает нашим интересам, где мы можем продвигать свои интересы, свою позицию, а не играть в игру России или Китая. Вот в этом плане я считаю, что саммит был успешным. Это плацдарм. Вот как вот у нас есть маленькие, но очень важные плацдармы на левом берегу Днепра, там, где мы тоже боремся за то, чтобы постепенно освобождать территорию Украины, так и здесь. Мы создаем плацдармы. Плацдармы для будущего мирного процесса, где мы сможем отстаивать свои интересы и где мы можем контролировать этот мирный процесс, а не играть в чужую игру по чужим правилам. Вот в этом, я считаю, главное, скажем так, главный эффект этого саммита, но борьба только начинается. Этот раунд мы выиграли, и то, что Россия так беснуется, то, что в Кремле так агрессивно, истерично реагирует на этот саммит, это только подтверждает, что саммит был правильным. Он начал правильное дело в правильном направлении, и так и нужно двигаться. Именно реакция России, реакция Кремля на этот саммит подтверждает его правильность. Для меня большая отрада, что Армения принимала участие на уровне секретаря Совета национальной безопасности. Конечно, дело не дошло до подписания декларации, но я думаю, это в будущем. Как вы считаете, реально, что ряд стран еще присоединятся к итоговой декларации? Это вопрос борьбы. Борьбы двухсторонних отношений с каждой страной, конкретных ситуаций. Вот в случае с Арменией, но мы уже видим, что Пашинян маневрирует. Он постепенно дистанцируется от Кремля, от сотрудничества с Россией,
Но он понимает риски полного и быстрого разрыва. Есть зависимость экономическая, политическая зависимость от России, сложные внутренние ситуации, на которые Россия может влиять. Поэтому такая двойственная политика. С одной стороны, шаг и жест, очень важный жест в сторону Украины, участие в этом саммите. С другой стороны, Армения воздержалась от подписания итогового документа. Хотя я вам скажу, слушайте, для меня это стало немножко даже удивительным фактом. Сербия подписала. Но Сербия, я думаю, что Венгрия, здесь... Словакия. Венгрия, Словакия, которые тоже подписали, это члены Европейского Союза. Я думаю, что здесь при всех особенностях Венгрии, я тоже бы не удивился, если бы Венгрия не подписала. Но это было бы очень сильным негативным поступком, который бы... фактически показывал противоречие Венгрии с остальным Европейским Союзом. Я думаю, что накануне саммита на разных площадках, в разной форме, но и Венгрия, ну, Словакия на самом деле ведет достаточно гибкую политику, не только здесь, и в других вопросах, поэтому я по Словакии особо не волновался. Но венграм объяснили, что если они сделают такой демарш, не подпишут итоговый документ, а он компромиссный, очень компромиссный, ну, тогда это будет восприниматься как фактически игра против позиции и Европейского Союза, и НАТО, и это вызовет ответные действия. Поэтому я думаю, Орбан, который на самом деле при всех своих особых отношениях с Путиным, претензиях к Украине, он очень гибок. Он идет на уступки, когда понимает, надо играть по общим правилам. Нельзя нарушать европейскую и западную солидарность. Поэтому как раз в Венгрии я не удивился. Хотя риск был, конечно. А вот Сербия подписала. Я думаю, это свидетельство того, что Сербия понимает, для них перспектива интеграции в Европейский Союз, сотрудничество с Западом важнее, чем игра по российским правилам. Поэтому вот это очень важный момент. Армения пока к этому не готова, вернее, нынешнее руководство Армении. Я здесь не берусь давать оценки. Я не знаю всех нюансов, всех деталей. Политика – это не только наука, это искусство. И всегда нужно учитывать всю совокупность обстоятельств. Потом, в конце концов, это, знаете, оценка со стороны. Я не берусь здесь не поддерживать, не осуждать Пашиняна. Он определяет и принимает решения. На мой взгляд, главное, чтобы он все-таки двигался с учетом интересов армянского народа, с учетом интересов перспективы развития Армении, но так, чтобы не создать рисков для, скажем так, прямого российского вмешательства, чтобы не возникло, может быть, и рисков для внутреннего политического кризиса и так далее. Поэтому здесь я воздерживаюсь от оценок. Поэтому позиция половинчатая. Может быть, можно было и рискнуть и подписать это соглашение. Я думаю, что ничего бы страшного не произошло. Но пока нам достаточно, что Армения продемонстрировала, что она готова участвовать в украинских инициативах, готова их рассматривать. И я не исключаю, что через некоторое время и Армения, а может быть и некоторые другие страны могут и подписать этот документ. Все зависит от международной и внутренней конъюнктуры. Мы же видим, вот под давлением где-то России, где-то Китая, возможно, где-то Саудовской Аравии, некоторые страны отозвали свои подписи от итогового документа. Это кардинально не нарушило баланс. Абсолютное большинство участников саммита этот итоговый документ поддержали. Но борьба вокруг него продолжается. И думаю, что после саммита борьба будет продолжаться теперь уже за то, когда, где состоится следующий этап мирного процесса. Кто его будет и организовывать, и контролировать? Это будут Бразилия или Китай? Это, может быть, будет Саудовская Аравия, которая стремится соблюдать такой формальный нейтралитет? Либо все-таки это будет Швейцария и, может быть, другие западные страны, которые будут поддерживать этот мирный процесс? Потом, где, как, на каких условиях будет привлекаться Россия к мирным переговорам? Это очень деликатный и неоднозначный вопрос. Я думаю, что рано или поздно какие-то переговоры с Россией неизбежны. Даже в том случае, вот идеальный вариант, мы выходим на границы 91 года. Но все равно надо будет договариваться о прекращении военных действий
и на границе, и в воздухе, потому что нас обстреливают каждый день именно воздушные атаки России, в море. Поэтому об этом надо будет договариваться. И с этой точки зрения не надо, скажем так, там, истерить по поводу какого-то участия России в будущих мирных переговорах. Вопрос, на каких условиях. Я считаю, что главное условие – никаких ультиматумов, никаких предварительных требований. Вы готовы участвовать в мирном процессе? Участвуйте. Можете заявлять свою позицию, как и Украина, но никаких ультиматумов, никаких предварительных требований. Поэтому посмотрим, что будет дальше. Борьба только начинается. То, что произошло, это прелюдия. Это не начало переговоров о мире, это не начало переговоров с Россией, это прелюдия к будущему мирному процессу. И Украина вот в этой прелюдии застолбила свой плацдарм, она создала свой плацдарм. Вот это, на мой взгляд, самое главное. Кстати, разрешение быть западным оружием по территории России. Что меняет это, на ваш взгляд, и к чему в итоге приведет? Ну, это тоже только начало. Потому что те же американцы дали нам некое разрешение на использование своего оружия в приграничной зоне, в Белгородской области, чтобы мы могли останавливать российское наступление на севере Харьковской области. Но вот сейчас возникает, например, ситуация, когда с территории формально это территория оккупированная России, Луганской области, но дальше идет территория тоже российская. Это плацдарм, где военные базы, запасы топлива, оружия, которые потом идут для наступления в Харьковской области уже, на Боровую. Да, это Воронежская область, надо бить и там. Для того, чтобы сдерживать удары врага в Донецкой области, надо бить по объектам в Ростовской области. Поэтому это очень важное решение. Создан прецедент. Вот красная линия, которая была раньше у Белого дома и у некоторых европейских государств, она преодолена. Потому что раньше было опасение, ну, нельзя. Нельзя бить по российской территории, чтобы не спровоцировать Россию на какие-то действия, на эскалацию конфликта. Так эскалация конфликта уже происходит. Россия начала наступление в Харьковской области, на севере Харьковской области. Я уже не говорю, там они на Купинск давно наступают, но они попытались атаковать с севера, и удар, видимо, был на Харьков, но остановили. Поэтому Россия именно начала эскалацию. Удары по украинским объектам энергетики, ну, попытки даже ударов и по Сумской области. Вот там эскалация со стороны России. Поэтому для того, чтобы остановить эту эскалацию, надо бить по российской территории, другого выхода нет. Поэтому на Западе поняли, что ну, нельзя вот в эти формальности играть, потому что иначе Россия получит преимущество. Как очень хорошо сказал один из американских политиков, знаете, это все равно, что в боксе, когда один боксирует двумя руками, а у другого одна рука привязана к поясу, да, и он боксирует только одной рукой. Ну, это несправедливо. Это очевидное преимущество одной стороны. Поэтому принято очень прагматичное решение дать разрешение Украине бить по, хотя бы по приграничным районам российской территории. Но думаю, это только начало. Потому что рано или поздно, я думаю, через некоторое время придет понимание. Для того, чтобы принудить Путина к миру, вот мы говорили с вами о том, что глобальный саммит мира в Швейцарии, он стал плацдармом для нового мирного процесса, который отвечает интересам Украины. Но это начало. Но чтобы Путина принудить хотя бы даже к прекращению огня, к прекращению военных действий, не на его условиях, а на условиях каких-то справедливых мирных переговоров, его надо принудить к миру. Каким образом? Военным путем цена войны должна возрастать. Экономическим путем через санкции. Дипломатия тоже должна работать. Но это дополнительный фактор. Главный фактор – это военные действия. Цена войны для России должна возрастать. Она должна усиливаться. И это может происходить только через удары по российской территории. Поэтому я считаю, что это очень важное принципиальное решение, создан прецедент. А дальше вот эту красную линию постепенно можно отодвигать. Сегодня это приграничная территория России –
а завтра и несколько дальше, в глубину. Поэтому важен сам факт вот такого решения, а дальше будет больше. Главное начало, да. Интересно, что эволюция позиции Запада произошла после наших ударов по российским надгоризонтным РЛС, да, вот компонент ядерного сдерживания, как они это называют. Не знаю, это совпадение или нет, но это как-то, может, придало уверенности. Ну, на самом деле, это действительно очень важный момент. Сейчас эксперты и на Западе, и в Украине это обсуждают. В чем тут очень важный нюанс? Потому что это компонент ядерной системы России, стратегической системы России. И по российской доктрине оборонительной, если наносится удар вот по таким объектам, Россия может отвечать ядерным оружием. Это на самом деле, конечно, был риск. Но сама ситуация показала. Украина защищается. Защищается так, как может, теми средствами, которые у нее есть. И это, кстати, сигнал для Запада, что не надо бояться. Вот Украина, она создает прецеденты. А дальше вы должны уже учитывать ситуацию и двигаться дальше. Поэтому, на мой взгляд, создан целый ряд таких прецедентов. Вот помимо ударов по вот этой российской стратегической системе, системе раннего предупреждения. Кстати, отмечу, как раз накануне... И накануне саммита мира в Швейцарии, и когда вот был Петербургский экономический форум, Путин дал, как это уже у него бывало, некое такое большое коллективное интервью, в том числе западным СМИ, и он заявил, что вот, мол, у нас есть система раннего предупреждения, а у Европы нет. Ну, у Штатов тоже есть, а у Европы нет. Ну, так а вот мы как раз можем эту Россию лишить этого преимущества хотя бы на части территории. И мы показываем, что можно и так бороться с Россией. Можно прощупывать вот эти болевые точки России, отодвигать красные линии. Вот в этом, я думаю, что очень большой смысл. А плюс удары по российским НПЗ, по нефтебазам. Надо бить по болевым точкам. Вот еще раз подчеркну. Для того, чтобы Россия согласилась на какие-то реальные переговоры о мире, цена войны для России должна возрастать. Вот только тогда Россия пойдет на переговоры. Если Путин будет себя чувствовать сильным, если он будет иметь преимущество, то тогда он будет диктовать условия, он будет выдвигать ультиматумы. А сейчас надо Путина ослабить, в том числе такими ударами. Кстати, НАТО пытается принять ряд интересных решений для Украины, я бы сказал, долгожданных, но получается, что это все на фоне того, что, скорее всего, мы на саммите НАТО не получим приглашение, таким образом, как будто компенсируется, да, это, я правильно понимаю? Ну, на самом деле, тут ситуация более сложная. То, что приглашения не будет, было очевидно еще в прошлом году. И эксперты, политики, которые знакомы с позицией Белого дома, с позицией руководства НАТО, ну, ряда европейских стран, они прекрасно это знали. Известно было и о том, что Белый дом посылал сигналы балтийским странам, не только Киеву, на самом деле. На Киев давить очень сложно. Президент Зеленский, возможно, первый украинский президент, который может выслушать позицию партнера, в том числе президента США, но будет действовать в своих интересах. И не только в своих личных интересах, в интересах своей страны. Если страна хочет движения в НАТО, он будет действовать в этих интересах. И мы это видели и в прошлом году, и сейчас. Но Белый дом не готов пока к этому. Логика здесь простая. Я не думаю, что я открою какой-то большой секрет. На самом деле это известно. Почему Соединенные Штаты, Германия в Европе, они считают, что пока рано давать добро на вступление Украины в НАТО, даже в виде приглашения с открытой датой? Потому что тогда это обязательство. Обязательство защищать Украину. А это риск прямой войны между НАТО и Россией. А если прямая война между НАТО и Россией, это риск ядерной войны. Вот такая логика. Я эту логику понимаю. Это огромный риск, действительно. Война, ядерная война, глобальная ядерная война между странами с крупнейшими ядерными потенциалами, но это риск уничтожения всего человечества, будем говорить откровенно. Поэтому я эту логику понимаю, принимаю, но
нужны креативные, нестандартные действия. Ну, например, Андерс Фог Расмуссен, бывший генсек НАТО, он предложил очень нестандартный план. Ссылаясь на опыт Германии, Западной Германии в середине 50-х годов, он сказал, ну вот мы же приняли Западную Германию в НАТО, хотя Германия была разъединена, да, тогда не было прямой войны, горячей войны, была холодная война, но это прецедент. И он говорит, что Украину надо принимать в НАТО. Да, этот процесс может быть поэтапным, постепенным, но нужны политические сигналы, чтобы Россия поняла, что нельзя диктовать условия, вот как они сейчас делают, как вот Путин сделал накануне саммита мира в Швейцарии, что, мол, одно из условий прекращения войны – это отказ от перспективы членства в НАТО. Но если Запад согласится на такие условия, так Путин будет выдвигать новые требования, новые ультиматумы. История знает такие прецеденты. Это Мюнхенский сговор. Один в один на самом деле. Тогда Запад, ну, на тот момент, это Великобритания и Франция, пошли на уступки Гитлеру. Заметьте, тогда была очень похожая ситуация. Судетская область, немецкоязычная область Чехии. А у Путина это Крым, потом Донбасс. Вот казалось бы, ну давайте пойдем на уступки и все, будет мир. Так мир не случилось. Гитлер взял Судеты, а потом оккупировал всю Чехию. Другой пример очень показательный. Нападение Гитлера на Польшу уже в 1939 году. Тоже, кстати, вот это уже в контексте другого важного события, подписание соглашения безопасности между Украиной, США, Японией, ну и со всеми уже странами Большой Семерки. И вот некоторые говорят, ну вот, надо было договор подписать, а не соглашение. Окей, да, это было бы лучше. Но вот вам пример. У Польши был договор о взаимной обороне с Великобританией, с Францией. Великобритания и Франция объявили войну Германии, но не воевали. И что случилось? Гитлер сначала оккупировал Польшу, а потом напал на Францию, разбил Францию, и только тогда Великобритания опомнилась, Черчилль стал во главе страны, и начали воевать, реально воевать с Гитлером. Поэтому вот нельзя повторять этих ошибок прошлого. И мне кажется, что сейчас в Европе это понимают, но пока не готовы к членству Украины в НАТО. Но на что обращу внимание? Вот вы правильно на этом акцентировали, что были приняты очень важные решения. Вообще вот эта неделя прошлая, она была очень важной для Украины. Смотрите, саммит Большой Семерки, решение о 50 миллиардах долларов для Украины, помощи, финансовой, экономической помощи для Украины, это очень важно нам, особенно на будущий год, для финансовой стабильности, за счет российских активов. Российские активы будут залогом для этой помощи. Вот вам очень важное решение, которое, кстати, связано с выполнением одного из пунктов формулы мира президента Зеленского. Другое важное решение – это вот саммит мира. Тоже поддержка Украины, и мы продвигаем тот мирный процесс, который отвечает нашим интересам. И НАТО приняло очень важное... Да, было еще решение Европейского Союза на уровне послов о начале переговоров. Не политическое решение, а вот решение уже техническое, процедурное, о том, что начнутся переговоры с Украиной о вступлении в ЕС. Это длительный процесс, будет многолетний, но... Это очень важное было решение, потому что Венгрия немножко это тормозила. Ну и вот решение НАТО о том, что теперь в перспективе логистика оказания военной помощи Украине будет осуществляться не через Соединенные Штаты, в том числе через базу Рамштайна, а через НАТО. О чем это говорит? Формально это подстраховка, конечно. Если вдруг придет к власти Трамп, который захочет ослабить роль НАТО. Ну, есть такие опасения у европейских участников НАТО. Поэтому поддержку Украины надо сохранять. И таким образом вот именно НАТО возьмет на себя координацию оказания военной помощи Украине. Если вдруг Соединенные Штаты опять окажутся в неком внутриполитическом клинче, как это было вот в конце прошлого года, в начале этого года. В этом значение этого решения... Второе важное значение. Это решение показывает, что Украина де-факто становится, пусть не прямо, косвенно, но членом НАТО. Вот если сравнить сотрудничество НАТО со многими
странами Европы, которые входят в НАТО, я сейчас их не буду называть, объемы этого сотрудничества, уровень этого сотрудничества намного меньше, чем у Украины. А тут еще специальная программа, специальная оперативная программа по военной поддержке Украины, поддержке оружием, боеприпасами и так далее. Я бы сказал так, вот очень образно, что сейчас Украина с НАТО находится в статусе гражданского брака. Вот мы живем вместе, де-факто, НАТО нам помогает. Мы интегрированы очень сильно в НАТО на самом деле, по целому ряду параметров. Военное сотрудничество, обучение наших военных, сотрудничество спецслужб, совместная борьба с кибератаками и так далее. Очень много форм сотрудничества. И, кстати, вот соглашение в сфере безопасности со странами Большой Семерки. Большинство стран Семерки, кроме Японии, это члены НАТО. А еще подписали тоже с нами десяток стран соглашение о сотрудничестве в сфере безопасности, это тоже члены НАТО. Поэтому мы в НАТО идем, знаете, как был такой анекдот в советские времена, мол, ну, так по другим обстоятельствам, что, мол, огородами надо пробираться, не напрямую. Вот так вот и мы идем косвенным путем, в обход, нестандартно, и де-факто мы уже в НАТО. Но юридически пока эти отношения не оформлены, они будут оформляться только после завершения войны. Поэтому я считаю, что на сегодня для нас, вспоминая тоже еще один популярный анекдот, важны не шашечки в виде юридического членства в НАТО, важно ехать. Ехать надо, да. Надо реально, чтобы НАТО нам помогало, осуществляло логистику, страны НАТО оказывали нам военную, техническую, финансовую помощь. Вот это самое главное. И это происходит. А юридически мы оформим наши отношения после завершения войны. Кстати, это отчасти и относится к Евросоюзу, да? Мы там... Нет, здесь немножко другое. Вот, Марат, вы правильно на это обратили внимание. Во-первых, это процессы взаимосвязаны. Вот что очень важно. Мы это знали по другим странам. Правда, там такая была логика, немножко иная. Сначала, 90-е годы, потом начале 2000-х годов, сначала страны Балтии, Польша, большинство стран Восточной Европы и Центральной Европы вступали в НАТО, а потом в Евросоюз. Вот такая была логика. Сейчас немножко иначе. Вот мы можем сначала вступить в Европейский Союз, а потом в НАТО. И мы сейчас видим, что наше движение в Европейский Союз, оно идет по процедуре. Мы уже завершили один важный этап, мы получили статус кандидата в члены ЕС, и мы очень быстро продвинулись к началу переговоров о вступлении в ЕС. Для сравнения, страны Западных Балкан, они начинали переговоры вот, и о статусе кандидата, и о вступлении в ЕС на 10-15 лет раньше, чем мы. Но застряли на этом этапе, а мы двигаемся очень быстро. Тут есть и политическая воля Европейского Союза, солидарность Европейского Союза с Украиной, которая таким образом хочет нам помочь, но одновременно и активная работа самой Украины. Украина показывает, что можно в короткие сроки выполнять свои обязательства. Поэтому вот я считаю, что мы, может быть, будем двигаться здесь немножко иначе. Скорее в НАТО, скорее в Европейский Союз, а потом в НАТО. Но все зависит от обстоятельств завершения войны. Вот это будет решающий фактор. И также в момент взаимосвязи отмечу. В прошлом году в Вильнюсе, когда утверждали некий такой компромиссный вариант, тоже переходной вариант взаимодействия НАТО и Украины, интеграция Украины в НАТО, ежегодная программа, там специально записали, что те вопросы, например, о реформах, в сфере верховенства права, правовые, судебные реформы, антикоррупционные реформы, ряд экономических реформ, они будут координироваться, реализовываться по линии европейской интеграции. А для НАТО сфера контроля, ответственности – это реформа в сфере безопасности. Это оборона, спецслужбы, ну, весь сектор безопасности. Вот это впервые произошло, потому что раньше было дублирование. Нам предъявляли в том числе требования там, по поводу демократии, нацменьшинств и много чего другого. А теперь записали. Нет, эти вопросы, которые не относятся напрямую к сфере безопасности, пусть это решается по линии европейской интеграции.
Вот это тоже очень важно. Вот такая координация, такое взаимодействие двух процессов. Европейской и евроатлантической интеграции. Поэтому я считаю, что важно, что мы двигаемся. И двигаемся гораздо быстрее, чем это было до российского вторжения. Как это ни парадоксально, но именно российское вторжение стимулировало процессы и европейской интеграции Украины, и процесс взаимодействия интеграции Украины в НАТО. В Армении обсуждают возможность заявки на вступление в ЕС. Вот как вы считаете, насколько реально вступление Армении в такой ситуации, особенно когда мы знаем, что происходит в Грузии с грузинской властью, турбулентность, да, внутриполитическая. Вот насколько реальны будут возможности, скажем так? Ну, на самом деле, я думаю, что здесь дело не в том, что насколько это реально. Реальность зависит от действий, от ситуации, внутренней, внешней ситуации. Если в Европейском Союзе будет, ну, будут видеть политическую волю не только правительства Пашиняна, армянского общества, самое главное, армянского общества, что они хотят в Европейский Союз, они хотят двигаться путем европейской интеграции. Я думаю, тогда этот процесс будет развиваться очень активно. Вот в случае с Грузией. В прошлом году Грузии дали статус кандидата в члены ЕС. При всех, ну скажем так, претензиях, и, ну скажем, не только претензиях, а и негативных оценках действий грузинского правительства, но это был жест солидарности с Грузией. Это была поддержка грузинского народа. Надо было сохранить ориентир, маяк для Грузии, что она должна двигаться, и Европа готова принять Грузию в Европейский Союз. Ну а теперь вот именно последнее решение правительства Грузии, вот этот закон об иноагентах и некоторые другие действия, жесткие действия по поводу оппозиции, ну вот они ставят под вопрос. Теперь уже грузинское общество должно решать, чего оно хочет. Либо оно поддерживает нынешнее правительство и своего там негласного руководителя Бедзину Иванишвили и возвращение в объятия России, либо сохранение перспективы движения в Евросоюз и в НАТО. То, к чему Грузия стремилась, и то, что поддерживало большинство грузинского общества. Это уже вопрос выбора грузинского общества. Вот так в случае и с Арменией. Армения должна сейчас определиться. Я понимаю логику правительства Пашиняна, но это сейчас это как бы скорее внутриполитический вопрос. Формально это внешняя политика. Как дальше двигаться Армении? Либо Армения остается членом Евразийского союза, членом ОДКБ и так далее, всех этих объединений во главе с Россией. Либо Армения возвращается, я подчеркиваю это слово, возвращается на путь европейской интеграции. Напомню, что в 2013 году и Украина, и Армения двигались к заключению соглашения об ассоциации и зоне свободной торговли с Европейским Союзом. Но под давлением Путина сначала Армения, тогдашнее руководство Армении, отказалось от этого, переориентировалось и через некоторое время подписало участие в Евразийском Союзе. И потом Путин дожал Януковича. Янукович тоже отказался подписывать соглашение об ассоциации с Европейским Союзом. Но у нас это тогда привело, как известно, к революции достоинства. И в итоге в 2014 году Украина вернулась к европейской интеграции. И сейчас мы видим, что даже несмотря на нынешнюю большую войну с Россией, Украина активно движется по пути европейской интеграции. Вот сейчас и Армения тоже должна определиться. Я так понимаю, что вот эта инициатива, которая сейчас будет рассматриваться в Армении, это ну, такой контрход Пашиняна и его партии. Это как бы вопрос выбора для армянского общества. Как вы видите свое будущее? Да, есть очень сложная проблема, которая связана с приграничными районами Армении, с теми территориями, которые сейчас под контролем Азербайджана, ситуация с Карабахской войной и так далее. Но есть и вопрос цивилизационного выбора. Это, кстати, вот термин, который у нас был в ходу еще с 2005 года. Надо определяться, куда мы движемся. Мы остаемся под влиянием России или движемся в сторону Европы, становимся частью европейской цивилизации. Это выбор очень серьезный, это выбор своего будущего. Вот Украина этот выбор сделала.
да, нам этот выбор приходится отстаивать в войне против России. Есть ли такая опасность для Армении? Не знаю. Все-таки нет прямой границы с Арменией. Да, есть влияние России на Армению. Поэтому армянское общество должно решать, как действовать дальше. Понятно, что сейчас не стоит вопрос о вступлении в Европейский Союз. Вот как раз опыт и Украины, Молдовы, отчасти и Грузии показывает. Это поэтапный процесс. Надо еще пройти целый ряд очень важных этапов. Для начала Грузия должна вернуться к подписанию соглашения вот об ассоциации, о зоне свободной торговли, потом претендовать на статус кандидата в члены ЕС и так далее. Этот путь уже пройден, вот, в том числе Украины и Молдовы, отчасти и Грузии, странами Западных Балкан. Это процедура, общая процедура для всех стран, которые хотят присоединиться к Европейскому Союзу. Но на данный момент, я думаю, что это вопрос о том, каким путем хочет армянское общество развиваться дальше. Это путь в рамках евразийского сообщества, под контролем России и с сохранением вот всех тех практик, которые существовали раньше. И в том числе и вот этой зависимости от России, которая никак не помогла Армении защитить Карабах. А с другой стороны, путь в Европу. Это демократический выбор, выбор свободы, демократии, уважение к правам человека и так далее. Вот выбор, который должно сделать само армянское общество. Когда речь заходит о цивилизационном выборе, я говорю, путь домой, возвращение домой. Мы или возвращаемся к себе домой, или же продолжаем жить в съемной квартире, которую для нас снимает Россия, чтобы мы вдруг не вернулись к себе домой. Да, ну как так? Да, я с вами согласен. Да, это очень хорошая аналогия, потому что Россия пытается быть хозяином на всем постсоветском пространстве. Вот сейчас Путин перед визитом в Северную Корею, потом во Вьетнам, он заявил о некой евразийской системе безопасности. Если это перевести на простой язык, ну, потому что мы не знаем деталей, конкретики, Путин ее пока не заявляет, но нам известно то, что он уже говорил раньше и делал раньше. Так вот, Путин таким образом заявляет, он хочет быть хозяином на всем постсоветском пространстве, да, в том числе и на территории Южного Кавказа. Поэтому да, если Армения хочет быть самостоятельной, независимой в полном смысле страной, если она хочет жить как часть европейской цивилизации, а Армения, вы абсолютно правы, это возвращение домой, вот как и для Украины. Тысячелетняя история армянской цивилизации связана с Европой, с европейской цивилизацией. Поэтому я думаю, что это органичный выбор, но этот выбор должен быть сделан самим армянским обществом. Я благодарю вас, что даже в таких условиях нашли возможность поговорить с нами и ответить на важные вопросы. Слава Украине! Героям слава! И слава армянскому народу, который борется за возвращение к своему органичному цивилизационному выбору. Спасибо.